Причины. Аллергия – это многократно усиленная реакция на какое-либо вещество, являющееся антигеном, приводящей к провокации иммунного ответа. Не все авторы называют ее патологическим состоянием. Существует предположение о сбое регуляции защитных систем, что обусловливает готовность иммунитета реагировать при поступлении в организм аллергена. Симптомы аллергии отличаются большой вариабельностью. В настоящее время разработаны стандартные классификации аллергических заболеваний, таких как бронхиальная астма, аллергический ринит и ДР. Актуальным остается и патофизиологическое разделение реакции на гиперчувствительность немедленного и замедленного типов, иммунокомплексный и цитотоксические варианты. Кашель при аллергии у детей – явление, встречающееся достаточно часто. Приступ выглядит пугающе, особенно если он затянулся, надсадный кашель сопровождается насморком, слезотечением, ребенок жалуется на чувство нехватки воздуха, а свистящее дыхание слышно на расстоянии нескольких шагов. Как правило, старт симптомов приходится на момент контакта с аллергеном, при этом он может попасть в организм не только ингаляционным путем при вдыхании, но и стать результатом пищевой аллергии. Кашель – один из доминирующих симптомов бронхиальной астмы, потому нельзя игнорировать его появление. По мнению специалистов, кашель аллергической природы чаще регистрируется у детей, спектр соприкосновения которых с окружающими антигенами ограничен. Такая ситуация складывается при излишнем стремлении к чистоте, когда тщательно обрабатываются все поверхности, не допускается контакт с животными. Соблюдение норм гигиены в этом случае играет как положительную, так и отрицательную роль. Новые антигены рано или поздно фиксируются иммунной системой, лишенной антигенной стимуляции организм расценивает их как опасные, реагируя сильнее, нежели требуется. Кроме того, человека с рождения окружает масса аллергенов, разнообразные усилители вкуса, красители, которые добавляются в пищевые продукты, бытовая химия и косметика. Большое значение имеет фактор отягощенной наследственности, если аллергией страдают родители. Злоупотребление антибиотиками без крайней необходимости также признается в качестве причины аллергических реакций. Признаки кашля при аллергии. Аллергический кашель характеризует несколько особенностей: внезапное начало, отсутствие лихорадки, слабости и других симптомов интоксикации, свойственных ОРВИ. Контакт с вероятным аллергеном, предшествующий появлению кашля, шерсть животных, пыльца цветов и ДР. Закрывающая круглая скобка точка. Сочетание с насморком, ринитом, слезотечением, зудом, чиханием. Выделение мокроты отсутствует или же она появляется в небольшом количестве, прозрачная. При аллергии у ребенка чаще всего наблюдается сухой кашель, который сочетается с удушьем, затруднением выдоха, чувством нехватки кислорода, головокружением, першением в горле. В некоторых случаях во время приступа кашля может возникнуть рвота. Иногда кашель сопровождается сыпью, отеком губ, зуд при этом сосредоточен в области носа, горла, слизистой и ротовой полости. Чувство жжения и песка в глазах свидетельствует об аллергическом конъюнктивите. Диагностика. Чтобы установить аллергическую природу кашля, требуется проведение комплексного тестирования, исследования периферической крови. ИФА – иммуноферментный анализ, РАСТ – радиоаллергосорбентный тест, ИХА – иммунохроматографический анализ. Кожные и провокационные пробы не рекомендуют использовать в детском возрасте. Диагностика бронхиальной астмы дополнительно включает анализ мокроты, спирометрию, рентгенографию органов грудной клетки. Лечение. Какой должна быть терапия, если присутствует кашель при аллергии у детей? Применяются антигистаминные препараты цетиризин, эриус при тяжелых приступах, глюкокортикостероиды, дексаметазон, флутиказон. Бронходилататоры, сальбутамол, атровент. Это симптоматическое лечение, направленное на купирование возникшего состояния. Лучшее порно на сайте Линкина. Порно. Лучшее порно. Только лучшее порно. В быту это влажная уборка для борьбы с пылью, отсутствие мягких игрушек, оценка аллергенности моющих и косметических средств. У детей старшего возраста при отсутствии противопоказаний возможно проведение аллергенспецифической иммунотерапии. Читайте далее, что можно, а что нельзя есть при аллергии. Как определить, какие вещество или спектр веществ провоцирует реакцию? Какие противоаллергические средства необходимо принимать при заболевании? Как проявляется аллергическая реакция и основные методы борьбы с ней? Обновить